Так, всем привет. Снегоход Тайга, Варяг 550. Стук в двигателе. Блин, 2000 километров всего лишь пробег. Ну что-то гремит. Запускаешь и гремит что-то в двигателе. Сначала думал, что это вариатор. Вариатор, все там снимал вариатор, заводил, все равно такой же трещит что-то в цилиндрах. Получается. Ну, сейчас не слышно. Цилиндры я снимал. Замерили. А зазор от поршня до цилиндра 4 десятки. То есть, когда он перекладывается, поршень начинает греметь. На цилиндрах, ни на поршне никаких задиров, там еще чего-то нету. То ли так наши собирают, то ли что. 2000 километров, но он новый, вообще новый. У меня у товарища такой же, после 300 километров, такой же рокот стоит в двигателе. Что за фигня? Искал информацию, что гремит, не все вариатор, одно слово. То ли вариатор, то ли... Да ни хрена не вариатор это гремит. Датчики температуры стоят, все стоит, ни разу не нагревали его. Не знаю, вот такая вот ерунда с нашей отечественной техники. Беда, короче. Ну, заказал я поршня. То есть цилиндры померили, цилиндры не изношенные. Нутромером промерили. Ни задиров, ничего. Хон на месте даже. Поршня сели. Получается, это поршня такие плохого качества на 4 десятки. Ну, при этом у него компрессия 9,5, там 9,5 очков. То есть, блин, даже не знаю, что делать. То ли доездить сезон, тыщенку еще накатать. Даже, блин. Жалко просто. Снегоход новый, уже поршневую надо ремонтировать. Как бы, слава богу, что быстро все разбирается. Посмотрел там 20 минут буквально. Пластиковую крышку снял вот эту. И все, блин. Ну, короче, вот такая техника. Ну, запчасти не сильно дорого, но все равно нашел я комплект. Там какой он, китайский, по-китайски, конечно. 6,5 тысяч за два поршня. Ну, поршня с кольцами, с пальцами. Сейчас Новый год просто заказал, посмотрим, что придет. Как бы. Надо, придется, наверное, отремонтировать, потому что на холостых прям гремит. Подходишь со стороны вариатора, кажется, вариатор гремит. Подходишь с другой стороны, кажется, там вентилятор гремит. На самом деле это цилиндры звенят. То есть в верхней точке, когда перекладывается, ну, эти, когда кольца... Так не слышно, наверное. Когда эти свечки выкручены, слышно, когда он перекладывается, тык-тык. Можно еще как быстро проверить, чтобы ничего не разбирая. Вот здесь вот 4 болтика открутить, снять коллектор, пальцем просто его тын. Если он стучит, значит точно поршня стучат. То есть компрессия это не показатель. Вот такая ерунда. Компрессия вообще отличная. Прям он заводится, все. На улице 35 за ручку дернул. У него стартер стоит, на стартере такой мороз не кручу. 35, брык и все, и как бы и поехал. Не греется он, ничего. Кстати, вообще греться перестал. Прям хрен нагреешь его. 60-70 градусов. Все, то ли датчики такие, то ли что. Поначалу, то есть он, ну, 130, 140. Сейчас все меньше и меньше температура. Скорее всего, из-за большого такого зазора в цилиндрах. Масло Матюль лил. Ну, в общем, что-то я решил от него отказаться. Начал сейчас что-то, ну, это, газпромовское. Что-то сильно дорого стало этот Матюль. А так все остальное целое, как бы прям. Снегоход нравится, снегоход ездит, проблем не доставляет. Ну вот за 2000 вот такая вот ерунда. Товарища нахвалил, тоже купил себе такой же, через 300 километров начали также цилиндры греметь. Такая вот русская механика. Короче, берешь и надо еще доделывать. Новый не факт, что будет лучше, чем старый. Все, всем удачи.